Если долго не проходит влажный кашель или слишком много мокроты, сперва сделайте массаж зоны легких, бронхов, трахеи. Это вторая фаланга любого пальца. Далее вот эту зону закрасьте в зеленый цвет. Также на любом пальце это можно сделать. Зону сердца закрашивать не надо. Далее из пластыря любого вырезать вот так же зону сердца, усыпать этот пластырь семенами риса или льна и приклеить на зону второй фаланги пальца. Зону сердца усыпать зернами риса или льна не нужно, потому что мы лечим только легкие трахеи. Сердце лечится другими семенами. Дополнительно нужно сделать массаж продолговатого мозга. Он находится здесь.